Я сомневаюсь, его струною омануть. Просто где-то может быть да вот отшельник этот выпал и я всегда загадываю про оккупацию если... ну, В принципе отшельник это карта оккупации то есть я говорю типа я загадала если будет отшельник значит есть вероятность оккупации Тут вот, мечей отшельник пап. и да действительно движение вот колесо фортуны но им, им нужен покровск понимаешь то есть когда падает фортуна на город я понимаю что это ну то что им необходимо для чего это город который для них имеет важное стратегическое какое-то значение Но ну, опять таки я вижу лицо фортуны из Покровска, может быть, движение дальше куда-то. Тобто, То есть это, как я так понимаю, город, который дает возможности дорог еще. А давай зараз подивимося зі сторони ЗСУ, що чекає напрямку да. а, да. а прям курьер. Как Ну, скажем так, если по-честному, то есть пятерка жаль зло выпала на россияне. А пятерка жезлов это минимально, это мелкая. А что мелкая? То есть для них это мелочь все. То, что происходит по Кровски сейчас. Вот карта Иерофанта вот падает, карта суда падает, девятка кубков, Влюблённые, мир. То есть, да, действительно, и шестерка жезлов. Но это карта победы, извините, вот как есть, говорю. вот, то есть. У нас вот эта фортуна, вот да, наша земля, тут императрица падает, девятка мечей, там стрём такой происходит сейчас. Фортуна, шестерка мечей и шестерка пентаклей. То есть у нас сейчас там движение тоже. Я так понимаю, что там бои сейчас идут. Видишь, вот движение показывает наше. То есть и шестерка пентаклей. Мы туда, я так понимаю, сейчас... Это карта помощи. То есть сейчас, в данный момент, туда отправляется много батальонов. То есть, потому что, возможно, об этом не пишут, как бы, но вот катаются его сейчас там. Держать, отбивать и так далее. Пока получается, по то шпинтак... да что это такое, штучка такая неудобная. Э -э -э Пока получается, типа, его отбивать, по шпинтак удерживать. Да? Вот. Но семерка мечей рядом, что-то мы не замечаем, на что-то мы не обращаем внимания. Может, Ну, смотри, во-первых, они нам каким-то образом там... Смотри, короче, как я ситуацию-то вижу. Просто они не военный, мне тяжело судить, да, двойка Пентаклей падает. Когда падает двойка Пентаклей, я понимаю, что, по сути, город может быть разбит на две части. Наша и их, да? Это как с Херсоном, ну, Херсонской областью. Ты вот, типа, у них есть левобережье, у нас есть правобережье. То есть я понимаю, что город разбит, да? Вытеснить их мы не можем, то есть они нам каким-то образом блокируют движение. Вот падает четверка мечей, и карта повешенного, то есть мы не можем двигаться дальше, и мы не можем их оттуда вытеснить. Я так понимаю, за счет того, что, скорее всего, просто сейчас это самое такое горячее направление. Вот сейчас вот, вот, вот в этом месяце самое горячее направление Покровск, да? Это же у нас Донецкая область, правильно получается? Так, так. Вот, смотри, что дальше падает. Очень много потерь по десятке мечей. И тут карты, в принципе, намекают на то, что город, типа, уже, ну, то есть, уже, знаешь, как, по судьбе, что город должен быть оккупирован. Ну, то есть, он тут уже, о, блин, не знаю, тут отшельник падает, вы видишь? Он максимально разрушенный. Я а, понимаю, нет. да, вот эта башня здесь падает. Но я спросила, просто чего мы не замечаем. Здесь карты показывают то, что мы не замечаем того, что, типа, ничего уже как бы не, не повлияет ни на что. То есть просто потеря, потеря идет, люди погибают, а мы не, ну, не можем его удержать. Типа. И обратить внимание, все равно карты намекают, обратить внимание на юг. Вместо Покровска, извините. Тут скупка впадает, вот опять она здесь падает. Вот. Так, потому что на самом на днях, читала в телеграм-пабликах информация про то, що... что для Росії надто важливо, і це ціль номер 1 взяти повністю окупувати Донеччину, Запорізьку область та Херсонську до кінця 2040. Так, ну, सॉरी, извините, Донецкая область, конечно, ребят. Я не знаю, как оправдавать здесь. Для меня это та область, которая по моїм відчуттям, сейчас не вернётся точно к нам. Ну, извините. І карти вовсю всю просто, от сколько і сколько ми що неділі смотрели, да? Вот а, они, вот первое интервью с тобой как раз у меня. И карты опять намекают на то, чтобы обратите внимание на юг. Покровск, Покровском, но под шумок они могут еще сейчас... Идее... <связь> ну, по Да, да. Ну, смотри, Тускубков — это просто юг. Мы, не, мы сейчас не оговаривали конкретно какая-то область, но Тускубков в связи с тем, что это водосховище может показывать, да, этой картой, скорее всего, это Харсонщина. Ну, таке. Башня падать на Покровську. По карті перевірити: запорізький напрямок, херсонський, донецький, чи ворогом. Ні, то штукково це точно не донецький напрямок. Це либо херсонський, або запорозький. Все. Тобто два варіанти. И то и то. то. есть они планируют. Просто понимаешь, мы много не знаем. Нам много чего не показывают, много чего не рассказывают в новостях. Так. Вот. Поэтому не удивляйтесь, когда карты показывают вот это, а вам другое говорят. Хотя уже ничего другого никто и не говорит. Уже все говорят, что такое. Даже новости пишут. Сложная ситуация очень. Так, попустите, пожалуйста. Честно, я уже думаю, может, действительно нам показывала тогда не Запорожскую область, а Покровск во сне. Помнишь, когда русские заходили, оккупировали? Вот я уже об этом думаю. Там люди просто говорили, что Покровск, тогда. Промышленный город. Помнишь, там еще заводы какие-то стояли? Так, это так. же есть промышленный город, да, Покровск. Правда? А, Донеччина, в принципе, такая. Ну а, да. Как я не подумала, что там заводы точно до начинают? Ну я сейчас интересую, да, я спросила, говорю, покажите направления, которые их интересуют. Три направления, тройка мечей, три направления. Юг, это вот прям, ну вот Юг, Солнце, это Юг, это прям первое, оно топ для них считается. Карта смерти падает. Это, вот это про Запорожскую область уже. Потому что карта смерти, там станция. Понятно, почему карта смерти падает, да? То есть я просто понимаю так. Пятерка мечей падает от территории, которая находятся ближе То есть это те, которые при кордоне. Опять-таки, пятерка, помнишь, мы когда-то, когда в эфир выходили в начале года, мы говорили, что это либо Сумщина, либо Днепропетровская область. Нет. Третий фронт, так называемый, про который мы тоже много раз говорили. Сейчас, это новости выходить начали потом про Петровскую область. Сейчас, все-таки, э, Петровская по наступлению. Сумщина, карта Шута пустая, видишь, сразу. Петровская область. Угу. Смотри, все равно, видишь, по Кубков. Падает этого это карта ребенка, я тебе говорила. Я спросила, типа, по фронту. Тут карта шута. Типа, сумщина пустое. Это не то. Это дорогешники больше, да? По Шкуткову, что Фронт, которого еще не было. Вот он, Днепропетровщина. Карта Луны. Пока непонятно, как это сделать. Скрытое что-то. Там что они мутят сейчас. Но вот это, видишь, колесница падает перевернутая пока. Не вот так, а вот так вот. Они не знают, что делать. Но они вот третий фронт, это вот этот вот. Насколько успешным он будет? Вот, Хотелось хотела спросить только что. Да. Сейчас я возьму игральный. Так, ручку. Успешный будет фронт. от тут не про Успешный для кого? Успешный для Русаков? Покажите мне. так. так. падает, туз кубков с десяткой как бы. Но, скажем так, смотри, карта, если туз пиков бы выпал бы сейчас, я бы трактовала по-другому бы немножко. Туз чер... Мне кажется, что пока это все пустое все равно. Ну, для нас покажите. Какие карты для нас падают на Депетровскую область по наступлению россиян? Сейчас так посмотрим. Дев'ятка піка падає, але поки валет піковою, То, що я говорю, оно пустое. Ну воно поїсть у них в мозгах, не знаю, в проекції. От одна. Пока оно пустое, все. На третій фронт. Ну, ні хотя. Хочеться вірити в те, що таким воно і залишиться, мається на увазі порожньому, але будемо спостерігати за цим детальніше. Зараз відбулася іварація Трампа. Зрештою, як. Позначиться на Україні, що відбуватиметься, що очікувати, тому що прогнози досить різняться. Ну а такі опроси конкретно просто я ж не знаю. Спрашувати припиниться допомога Україні? Ще раз ще раз чи не припиниться допомога від США Україні? Зараз тимчасово призупинили це. Приостановили, ти говориш, так? Да? Так, він взяв зараз на 90 дип паузу, щоб США взагалі не підтримувало поки жодного. Призупинив будь-який зараз. Як воно фінал... обіснило це действие? Воно особливо не трактувалося, йому треба час з усім розібратися. Ну, карты показывают, типа, что пристановлено, да, тут падает. Так, а дальше что? Ну, дальше вот солнце падает с девяткой кубком, нормально показывает. Пока, да, десятка мечей падает, пока так. Не отшельник, типа, они, ну, отшельник, да, то есть они полный, То, что про оккупацию мы говорили. Они абстрагировались просто от всех сейчас. Может, по правилам, типа, это, я не знаю, как там в Америке. Нет, это ее собственного... холосы. А, а почему? Сейчас спросим, почему? Почему? смотри, опять-таки, это пустое действие. карта шута вот падает, видишь, от Шелли. Просто нужно ему было. То есть это его личное какое-то, да, действительно, решение. Просто они сейчас думают про свои проблемы, то есть они абстрагировались. Я думаю, это временно. Пустое, шут падает все равно. В дальнейшем Украину поддерживать Америка. Ну, все равно, видишь, вот солнце падает, шестерка Пентакли, император. Ну, да, вот оно. Чи відбудеться цього річ перемовини? Между Украиной, Россией и, возможно, третьей стороной США. Пока видишь падает шут. Пока нет. Какие-то разговоры об этом, я думаю, пойдут с февраля, вот, с весны, с марта, возможно, да, вот уже карта влюбленных здесь падает Паш пентаклей, То есть какая-то информация поступать будет про переговоры, или какие-то там, по крайней мере, типа обещания, или что-то уже какие-то будут намеки на то, что вот, может, все-таки давайте. Это, видишь, солнце. Или весна, или лето вообще. Солнце ну, теплая погода. Ну, давай март дадим. Я думаю, що уже там кітажмьотки пойдуть, обще ну, сонцево пане чопле період времені зразу показує. Будемо тоді далі за цим більше дивитися. Mm. Зараз у мене ще були від глядачів деякі питання, які стосуються теж Дніпра. Mm. Ти говорив про те, що будуть спроби іти, чи є вирогідність того, що може бути окупація міста Нікополь Дніпропетровської області. не вижу. Для того, смотри, что карты показывают. Пока нету никакого похода, вот шестерка мечей, восьмерка мечей, нет движения. То есть, когда уже движение какое-то начнется, что-то туда уже можно смотреть. Пока карты типа, ну, о чем я говорю, какое движение нет. Ну, кое какая купаться. Нет, ничего здесь. Ну, то есть, и Покров показывает четко, отшельник там, ну, такое, да, тут, тут показывает, движение же нет, ну, что, о чем? Да, поэтому, да, взагалі сподеваться, что дастся уникнуть этого. и... І... А, питання, щодо до самого міста Дніпра це все ж таки чи буде запуск кабів найближчим часом по місту. Да, может быть. вас ну, сразу туз падает с королем. Зеленского когда день рождения? 20. А ты ну, как раз вот. на месяце, это я красный в месяц, не месяц, это Анна была ну часто. вот, там 24 или 6 я не помню. Я же помню, что говорила, да, да, еще что. Сегодня рождение, по мою день рождения могут быть обстрелы. Вот эти вот даты, как раз шестерка здесь падает. Ну, правильно, вот. да. ке за Дніпро. І, звірі, тріє шестёрки випала. Коли падає три шестёрки, я подумала, що в найближче время, тож должно оно бути от оно. Це какраз ото днюха і и... а, ну правильно, і от, дивиш, що падає. От моя днюха. Вот, туз бубновий, Бубна дама, от вона. То що правильно показує по карті. Загроза я так розумію, не тільки по Дніпро, а взагалі по всій Україні, чи зосередяться виключно на великих містах. Покажіть, смотрела я того. Я думаю, що вопрос ну, такой, неправильный какой то Як как я по картам такое посмотрю? Тільки на во Ну. подожди, обстреливают сумську область. Там попадает, ну, правильно в області попадають. Це маленькі города, це не більшість города. Карти не покажуть такого покажуть. Покажу. Чи планується давай зараз просто найближчим часом э, обстріли всієї території України або максимальної частини України? Так я же говорю, что вот будет день рождения Зеленского и мой день рождения, вот там обстрелы будут. Это я говорю о том, что вот ну, какой-то будет такой, типа, ну да, не маленький. Но я не знаю, что такое массивный, что такое не массивный. Потому что раньше массивное да. массивный, это было по всей территории. Сейчас карты воспринимают массивный обстрел по-другому. Если есть каких-то три города или три точки, уже покажут, что массивный. То есть так оно и будет.